Эхэхэй, всем привет! И мы продолжаем Хогвартс Легаси. Мы остановились перед заданием. Встретитесь с профессором Уизли в классе трансфигурации. Погнали. Мы в прошлой серии, по-моему, дрались, да. Опа. What about the room, professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Блин, мне так жалко немного. Ну, типа... Они в таких лохмотьях ходят, писец. Даже прилично не одеть их. Потому что им, типа, если подаешь одежду, они... это освободит их. They did, professor. I heard as much from professors Hecate and Ronan. Seems professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Нет, ничего не произошло. Nothing more, professor. I see. Like trying to get a sonnet from a Strela. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Что? Работать еще? Еще больше. Ну это не, ну типа, я же хочу, типа, я слишком гордый. Работать, ну типа, я же не ленивый, я гордый, блин. Да-да-да, короче. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. То есть там можно рецепты и крафтить самим, да? Я понял. Ну хотя да, я в инвентаре видел там типа запасы ингредиентов. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I can explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Ну, типа, слишком много магической хрени, чтобы типа, считать это притянутым за уши, так что все ок. Там какие-нибудь зеркала, шкафы, соединяющиеся друг с другом. Натти — это та, которая Гриффиндор с Левиосой? Что это такое? Не, не с Левиосой, как... В общем, с притяжением. А Себастьян — это тот, который дуэлянт. Он с моего факультета. А это с Гриффиндора. Лучше всего с Гриффиндором, потому что они такие, типа, эхэхэй, мы крушим лица, а мы можем, типа, поймать всю славу и все остальное, да? Так что лучше с ней. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle. Вообще ничего не объяснил, ну, кто это такие? The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Но мы, конечно же, с ними свяжемся, как бы. Ревелио. Так, что тут можно поживиться? Вижу Алахамору. Так, а поговорите с профессором Ронаном, чтобы получить свою первую задачу. Окей.
Не подлагивай. Стильный цилиндр. Ну, цилиндр, это уже интересно. Цилиндр, подожди, сейчас я посмотрю, что тут еще есть. И пойдем за цилиндром. Погодь, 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 я увидел. Частичная трансфигурация. Страницы руководства. Это частично преображенная чайная чашка, вероятно, на скорую руку исправленная ошибка второкурсника. Она явно служит предостережением для тех студентов, которые не хотят всерьез воспринимать всю сложность и опасность трансфигурации. Понято. Понятно, понятно. Так, как бы escape. Хочу инвентарь. Снаряжение. Головные уборы. Вот. Нет применимых характеристик. Ну-ка. Ну, бля. Все равно как-то по-дебильному. Не, не хочу. Будем ходить и так. Пока что это не особо сильно критично. Все враги довольно слабые, чтобы прям в максимум вкачиваться. Так, этим... You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Бляха-муха, что-то так долго про локацию прогружаю. Да-да-да, мы знаем, гладимся, гладимся, гладимся! Ну, как бы котик пришел погладиться, я ничего не знаю. Котики. Да. Я пойду, зайка, потом погладимся. Здорово. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, mm-hmm. Reparo. Fixes Reparo. Things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start with the task right away, Professor. Там как баян такой, что типа вы станете сильнее, бла-бла. Фонтан в виде виверны. Этот фонтан на дворе трансфигурации с изображением виверны служит местом отдыха и собраний студентов. Несмотря на слухи, возможно, спровоцированные сэром Кэдаганом, это, безусловно, не та самая виверна из долины реки Уай, убитая веселым рыцарем помимо его воли. Огонь. Так, и что мне с этими руками? Заберите... Ага. Ага, я понял. This is the right area. I wonder where the flying page is. Так, я не понял сейчас. Accio. Got it. Да, Accio все-таки. Так, я не понял. А вот репара, вот эта вот штука, мне дадут ее репарту? Ну ладно. То есть он меня учит заклинанию репара, а я должен собирать страницы? Что-то не так. Ну, в общем, я понял, страница собирается. Ага, вижу. Спасибо. Я еще помню несколько страниц, так что мы их тоже заберем. I trust the preliminary tasks weren't. I completed the assignment. Так говно просто. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir.
Remember, your wand is a conduit of your magic. Mm-hmm. Успели. Восстанавливать чары репара можно использовать для починки сломанных объектов и элементов окружения. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Ravelio. Здесь нет ничего такого. А вот этот мужичок еще. Ага. Ravelio. Кстати, подожди, у меня пятый уровень же. У меня же пятый уровень снаряжения. Нет. Ага. Ну, не знаю. Она красная. Она красная же. Ну, это же цвет Гриффиндора. Не, нахрен. Она, конечно, фиолетовая, все дела. Ну это же цвет Гриффиндора, а у меня зеленый. Зеленый цвет Слизерина. Так, а что у меня по заданиям? Задание. Добро пожаловать в Хогсмид. А, мы в Хогсмид входим, точно. Кстати, по репару. Мне кажется. А где была та хрень с большой за. Блин, я тут заблужусь, точно. Я тут заблужусь к хитчерам. Ладно. В общем, та сломанная дверь, которая лязгала, по-моему, она через репару открывается, нет? Мне очень кажется, что именно так оно и есть. А чё так темно? Мать, с тобой все хорошо? Ну ладно, как знаешь. Ну, типа ее поднять нельзя. Ну, типа, погоди, летает. А, я в своем главном зале. Я понял, я понимать, я кое-что. А, что использовать? О. Так, где-то тут летала страница. Вот прям где-то здесь. Ravelio. Вот где-то здесь она была. Вот пока я помню, просто собрать. Ага. Я. Не туда. Стой. Оп. Набрал. Я молодец. Все, теперь пошли по заданию. Ядрить, я прокачиваюсь просто как на дрожжах. Я просто мастер этой игры. Амбассадор, мать его, Гарри Поттера. Блин, вот мне бы еще вот эти... Там, кстати. Мне бы еще эти Алахамура освоить. Было бы вообще шикарно. Подожди, стой. Что такое? Тут показана эмблема, как... Ага, вон вижу. Вижу квест, не вижу препятствий. Что такое? Здравствуйте. Что случилось, мать? Right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight.
That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Armit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only five. She won't be suspicious of a new student looking around. Hmm. Why did Armit tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Armit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Где-то тут пролетала страница. Акио. Ревелио. Акио. Поймал. Так. А почему бы, собственно, ей не помочь? Она будет мне должна. А если она будет мне должна, можем с ней... из нее вить веревки. I'm going to have to use Akio to get to those books. Mm-hmm. Got it. Only four more to go. Еще четыре. Ревелио. Это целая библиотека. Тут же можно какие-то артефакты найти. Еще что-то. Опа. Что такое? Профессор Блэк. Может быть, стоит наложить запрет на применение чар в библиотеке? Кто-то уже не раз тайком пробирался в запретную секцию. А Крессида Блюм, похоже, считает читальный зал личным кабинетом для испытания новых заклинаний. Последствия этого зачастую бывают плачевны. В сравнении с этим проделки Пивза кажутся и сущей безделицей. Понятно. Кляузы, значит, пишем. Пишем, значит, кляузы. Так, а вот это вот интересно, как туда пробраться. Здесь есть вход. А? Опа. Да бляха-муха, мы заманали. Я хочу уже лохомору свою. Так, это телепорт. Там зеркало, кстати, можно мотылька будет забрать. Про книжки не забывай. Так, подожди. Пусть. А. Lumos. Leviosa. Reparo. Accio. Protego. Ничего не работает. Rebellion. Не совсем понятно. Вон летает. Только это была не книга. Ни хрена не... Вот так. Где они? Так, стопэ. Это была книга. Ну, что ты стоп? Не, безусловно, это прикольно. Это очень классно. Так, вижу. Вижу. Третья, да? Отлично. Не вижу еще. Так, нашелся. Опа.
Зеркальце. Здравствуйте, монетки. Я так понимаю, что мы сейчас в Хоксмит пройдем, и там будут магазины, где можно закупать лута и все остальное. Ну-ка. Так. Портрет мужика в красной мантии с книгой. Портрет мужика с красной мантией с книгой. Вон он, вижу. А куда там? Просто к нему подойти? Ладно, говно вопрос. Давай. Здоров, мать. Я тут светлячка по-быстрому скоммуничаю и все. Так, слышу. Во-первых, страница, спасибо. Старейший библиотекарь. На этом портрете изображен один из первых библиотекарей Хогвартса. Ходят слухи, что он вообще не выносил шумных студентов и прославился постоянным использованием заклинания немоты при малейшем чихе. Понятно. Где? Мотылька. А, вот, все вижу. Идем, друг. Мы отправим тебя обратно домой. Испытание выполнено. Соберите страницу руководства в Хогвартсе. Типа какое-то испытание, ну ладно, хрен с ним. У меня как бы... Почему туда? А где еще книги? Я собрал 3, да? Так, стоп, стоп, стоп. Вижу, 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 вижу. Вижу. Да бляха-муха. Да вы лестница. Где ты? Вижу. Опа! И еще одна. О, вижу. Видел, увидел. Угу. Я что-то проходил, почему как я не заметил? Оп. That's the last book. Now to take him back to Cressida. Сегодня был хороший день, пока Гаррет не опрокинул свое дурацкое зелье в златоглазок, которых я так долго настаивал. Пришлось вылить весь котел и начать заново. Он просто невыносим, думает, что ему нет равных в зельеварении, и постоянно срывает уроки профессора Шарка. Шарна своими экспериментами. Одно могу сказать точно, если бы Гаррет не был племянником профессора Уизли, его бы уже исключили из школы. А, сегодня на ужин снова что красная рыба, она даже начинает мне нравиться, хотя мясной пирог все равно вкуснее. Ладно. Ну это же не книга, это просто заметки. В общем, здесь остался сундук, который нужно пройти за огонь. За огонь, за огонь, за огонь. И все. Сейчас отдадим ей. Здоров, мать. Будешь должна. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Не-не-не. Unless you want your classmates to know how you really feel about them, you might reward me for my time. Oh, you're not at all who I thought you to be. А зря. And you're not who I thought you to be. Based upon your diary, you seem terribly judgmental. Fine. I shall pay you. But you cannot begin to imagine what I shall be writing about you next. Мне насрать. Should never have trusted them. Коллекция птица с... Чего? Я не знаю, что она там дала, но... Подожди, что она дала? Я не понял. У меня же есть инвентарь. Инвентарь. Предметы задания. Вот. Заметки. Записка профессора Блэку. Записка профессора Блэку от мадам Пергами.
И все. Снаряжение. Я не понял. Коллекции. Рукоятки палочек. Колдовство. Ё-моё. Колдовство. Я не понял, что она мне дала. Но потом надо посмотреть на записи, что она мне дала таки. Коллекция. Может, коллекция? Блин. Это то, что я нахожу. Это не совсем то. Не знаю, хрен пойми. В общем, она что-то мне дала. И золотишко прибавила, ладно. Так, хорошо. Не, ну мы же все-таки играем за такого чувака, который... Я хочу в своей жизни добиться всего. Все будет мое и ничего иначе. Понятно. Поэтому давайте отвечать так. Не совсем стандартно. Оп. А чё это мы это гудим? Не гуди мне тут. Кто такой? Оп-оп-оп-оп-оп. Не вижу ничего. Так. Угодь. Котики. Деревянный конт. Это деревянная статуя изображает Пангура. Пангура Донна. Бесстрашного охотника на мышей и преданного компаньона. Да, котики такие. Здоров, здоров. Так, проход открыли. Сундучок забрали. А все? Оп-оп-оп-оп-оп. Колокола три сестры. Колокола три сестры, так говорят, как говорят, названы так в честь трех прекрасных, но очень крутых хребтов, которые величественно возвышаются над долиной Аргилшира. Ходят слухи, что когда они звонят в замке, их мелодия разносится по долине и всему высокогорному региону. Местные жители уже много лет сбиты с толку таинственным звоном. Так, опять замки. Так. Сломанная метла. Это сломанная метла, принадлежащая селению Вартноби. Ходят слухи, что это все, что осталось после того, как она настояла на демонстрации своих экспериментальных чар лунной трансгрессии своим товарищам, третьекурсникам. Никто не знает, удалось ли ей это. Так, и тут еще что-то было. Сплющенные доспехи. Эти доспехи принадлежат сэру Скаглтору Беспечному, который неосмотрительно вызвал горного тролля посоревноваться в игре «Музыкальные стулья». Ясно, понятно. Ну что, погнали. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Не, ну чё, мы уже сегодня пошантажировали, всё, зашибись. Не, ну а чё? Ну ты тратил своё время, собирал всё это, штуку для неё. Как бы, я хочу награду. Вот.
Долго грузится. Вообще прикольные, да, манны картиночки прям. Как эти на дома хоббитов немножко похожи. Наверное, дома хоббитов немного аккуратнее. Модельки погружаются. Подгружается, еще подгружается. Так, это в Хогвартс. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes. Да? I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. Мне тебе понравился, еще бы такой красавчик. Professor Weasley's owl was perfect. Да-да, держись меня, детка. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient Rebellious. Блин, тут писец много всего. Там сам полив. Really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Вообще лучше, когда вот такие моменты показывают роликом, что вы спокойно идете, общаетесь, а не вот так вот. Просто ты бежишь, осматриваешься, смотришь все. И еще должен читать, что она говорит. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Здрасте, а что так медленно идем? Ты так с палочкой не играй, потеряешь ее еще. I often spot lacewing flies in this area. Oh, what's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Ну ладно. Это клоун, цветок клоун какой-нибудь, что это такое? Я собрал. Идем дальше. Златоглазки. Блин, сколько же здесь всего-то, а? Look, from the forbidden forest, hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. У меня, кстати, есть один такой. Я на нем буду кататься. Потому что я из богатой семьи и купил делюкс здание. Подожди, что это такое? Ляха-муха. Погоди, мать! Я здесь. Собираем травки. Это можешь собрать? Нельзя. Так, я не понял, а чё это вы это набросились на слизеринца? Кыш! Она под моей защитой. Кто ее тронет, расквашу нос и жопу. Понятно? Да, я тут это разбирался, авторитетно там довел. That's the forbidden forest on the left. It's off limits to students. Rebellion. As the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Надо бы туда сходить. Угодь, мать, я собираю с глазки. Так, через забор он умеет перепрыгивать, тоже хорошо. Идем. My love. Это мой краш. Подожди. Там грибы, которые скачут. Шляпки прыгающих поганок. She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class,
Much can be gleaned outside. Levioso! Так. Lumos. В смысле, я не могу разбить их, что ли? Серьезно? Значит, вот этот хрень разбивается, остальное нет, да? Или мне надо вот так сделать? А, понятно, нужно просто по очереди. Так и будешь здесь? Все поиграно, я понял. Но эти бочки лучше не вставать. Можно так. Опа. Школьная форма с блейзером из Шотландии. Шотландки. Что значит, что это такое? Сейчас, погоди, мать, секунду, я тут собираю. Да бляха, муха, ладно. Ага. Ого. Блин, тут так много всего. Мать, подожди, я пока все не соберу, я не успокоюсь. У меня тут нервы и все такое. Психические расстройства, незавершенные дела. Вот это все. Вот теперь можно их добрать? Я добрал. Молодец, я. То есть ты меня... Вот зря ты со мной пошла. Я тут буду собирать все подряд. А где еще? Все нету? Вот. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything. Да херня на самом деле. Типа я тут уже вступил в клуб уже. Навалял кому-то. Я вообще мега местный уже. And getting out of the castle and exploring helped me just quite a bit. Hogwarts has become something of a home now. Начинающий ассасин. Hopefully it will for you too. Лунный камень. Ага. Сейчас, погоди, мать. Лунный камень надо разбивать. Обычным заклинанием. Все, я просто его разбил и все. Там прыгающие поганки. Ладно, прыгающие недалеко. Слишком я из зоны квеста уйду. Я как... Подожди. Мы с котами... У нас договор. Мы гладим всех котов, которые увидим. Ну извини, сейчас. Все, всех погладили. Не знаю зачем, просто я люблю гладить котов. Да. Чем я это сделал? Я хочу ревелио нажать, но вместо этого нажал F. Ладно. Там какая-то лапа. Что это таки? Кольцо... Пушинка. Что это такое? Я не могу ближе подойти. Мне эта женщина скажет, это та. Здравствуйте. Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir?
Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. Okay. What did Mr. Moon? Jimmy, guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Серьезно, у нас алкаш преподаватель? A demigod. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Так, погоди, мы тут собираем ресурсы. Чё будет? Я не знаю, зачем. Я надеюсь, они никогда не пригодятся. Давай, веди. Чё мы так вот пробежались мимо? Мы должны там какое-то животное изловить. Что мы вот просто бежим? Ты кто? Это очень серьезная девочка. Или это вообще преподаватель? Хрен поймешь. And here we are. It is hard to know where to start. Вижу замки. Вижу сундук, но он далеко. Вижу кота. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Да хорошо, хорошо. А можно я без тебя пойду? Ты как бы у тебя радиус движения кошмар. Я вот тут уже хочу кучу всего залутать, типа раскрыть, а. Ревелио. Так, что-то было. Вон там книжка летает. Вон еще книжка летает. Он там... Блин, мать, я хочу здесь один побегать, без тебя, можно? Ты тут мне нахрен не вперлась уже. Если ты знаешь заклинание Аллахомора, просто скажи Аллахомора и все. Профессор Уизли сказал, что тебе нужно получить потион рецепты, спеллкрафт, некоторые семена и... A new wand. Of course, you will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Mm-hmm. Okay. Enjoy yourself. Спасибо. I will see you soon. А деревня Hogsmeade наполнена различными. Да, понятно, хорошо. Ёшки-матрёшки. Магазины, точки интереса. Фолианты и свитки. Лавка Оливандера прям рядом. Зелье Пепина. Магазин одежды, шапка-невидимка. Кабанья голова. О, я знаю кабанью голову, да, я помню. Стипли и сыновья. Площадь Хогсмеада. Сладкое королевство. О, королевство. Старый глупец. Старое заброшенное здание в Хогсмеаде. Ну, окей. А, тут подожди, на карте отображается, сколько всего ты нашел. Все, я понял. Я изучаю эту хрень. Ща, погоди, тут... Тут были у меня точки интереса. Возможно, даже все точки. И всего интереса. Здравствуйте, сундучок. Я не знаю, надо ли мне сюда или нет. Но сундучок синяя кепка. Я забрал. Здравствуй. Ну и ладно. Не хочется надо говорить, ну и ладно. Вытяжка прям посередине комнаты. Тут замок, блин, опять висит. Котика мы уже гладили. Здравствуй, сундучок. Вычурный плащ. Где-то тут летала страница. А, вон вижу. КП. У него акция очень далеко херачит так-то. Так, погоди, у нас тут есть еще.
Вот эти сундуки как открываются? Так, подожди. Не действует. Не действует. Репера тоже не действует. Люмус не действует. Люмус на эту хрень действует. Так. В какой-то помост, бочки и здание с желтой крышей. Помост, бочки, здание с желтой крышей. Здание с желтой крышей. Так, помост вижу. Бочка. А, все нашел. Нам сюда. А, это уже мотылек, я уже нашел. Не, подожди. Что-то еще было. Этот причал рядом с трактиром Кабанья Голова – приятное место, где можно посидеть и расслабиться, если это возможно, находясь всего в двух шагах от эпицентра различных гнусных событий, которые всегда могут произойти в печально известной гостинице с сомнительной репутацией. Тут, блин, деревня 3 на 3. А, это не пометка, просто и такой этот дизайн. А я в кабанью голову зашел, ядрить. Здравствуйте. Прошу прощения, я тут немного шастаю у вас заднего входа. Сундук. Рябиновый отвар. Так, ну... Пойдем со мной. Пойдем со мной, пойдем со мной. Пойдем туда, отсюда, туда. Я вернем тебя на место. Вот сюда. Угу. Руководство 1 из 8. Куча всего, просто толпа. Блин, нет, он не здесь. Здесь не надо открывать звонок, чтобы туда пробраться к этому сундуку. Он где-то тут рядом. А, это и есть этот сундук. Это сундук, который... Нет, подожди, вот сюда надо. Вот здесь вот замок висит. Раза. Замки, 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 везде замки. Так, погодь. А здесь заперто вообще. Я хочу сначала оббежать это все и изучить, и потом уже двигаться дальше. Ну-ка. Ножницы не работали. Опача. Да, бля. Как вас открывать? Я не знаю, наверное, нам дадут какое-нибудь заклинание, что-нибудь подскажет. Потому что мне кажется, что у меня сейчас... Я применил все, что я знал на этих сундуках, но ничего не произошло. Может быть, алхамора какая-нибудь. Может, какая-нибудь загадка с алхаморой или что-то еще. Не знаю. Вот их тут прям дофига. Да что ты прыгаешь, козлина? Ням-ням, не туда. Овцы. Вас можно поймать и зажарить? Привет. Подожди. Так, подожди. Акио к барану нельзя применить? Ну извиняй. Чем мне пиздюлет весит? Самый неожиданный момент. Здравствуйте. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect.
the Dittany for the new fifth year. I take it that's you, then. Merlin's beard. Starting Hogwarts is a fifth year. You must be positively reeling from it all. Not at all. Да, точно. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way. And this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? Если дождь. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. У меня бадьяна, стоимость 0. Это я возьму. 0. Семена спорыша, водорослей. Семена сладкой мальвы. 200-450. А у меня показывают, где мои деньги-то вообще? Вот, снаряжение. А, вот, продать предметы 660. А, у меня 660. Удобрение. То есть, где-то выращивать. Листья бадьяна, это все... Ингредиенты, я понял. А тебе можно продать вот это все. Ну ладно. Ну то есть, школьная форма с блейзером из Шотландии стоит 90, а, извините меня, семена сладкой мальвы стоят 200. Вы не охренели там с ценами немножечко? Ну я понял, если понадобится, к тебе обращусь. Ого. Эта тележка принадлежит Тимати... Ну да, он только что об этом сказал. А? Мы у него подрезали 6 золотых. Мы только что вообще беспалевно подрезали у него 6 золотых. Может, у него тогда и семена здесь подрезать? Чего уж так... Это же такая пьянка. Или там кролики не носятся. Это прикольно. Так, ладно. Мы просто все обрыщем тут все подряд и найдем. Оп. Иди сюда. Опа, 8 уже. Так, это запустить кусты, стричься. Это что такое? 13 монеток. Ладно. Welcome to J. Pippin's Potions. Ваши ячейки снаряжения заполнены? Что? Я еще не могу приносить все снаряжение. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can, so you don't miss out on anything. Hmm? But for now, okay. Let's get you those recipes, shall we? What Давай can I do for you today? Тебе продадим тогда рецепт зелья Эдус рябинового отвара. Feel free to take a look at the rest of my inventory. 1200. Come back another time if you're in a rush today. Рецепт зелья Максима. Рецепт зелья, который в течение ограниченного времени увеличивает урон заклинаний выпившего. Угу. Практически невидимым. Значит, урон. Рецепт зелья снижает время при зарядке заклинания выпившего. Есть здесь время при зарядке заклинаний?
Ингредиенты, готовые зелья. Хорошо, давай тогда продавать. Потому что, ну а как? Продать предметы. Черные кожаные перчатки. Продать. Круглые очки в золотой оправе. Продать. Синяя кепка. Защита 9. Защита 3. На 7 уровень. Но мне придется продавать. А не показывает, что там... Готь. Надо тогда почистить инвентарь. Во-первых, надо полностью одеться, как я хочу. Но вот этой у руки, по-моему, не было в продаже, да? Значит, ее можно спокойно продавать. Ну, типа, продавать все остальные руки, которые у меня есть. Так, это защита минус. Тачки у меня синие, шляпа. 9, защита 4. Ушанка 3, да? Давай-ка ушанку я продам. Ну вот, в цвет зелененький, на мой, все нормально. Так, остальное я продаю, продаю, продаю. Так, что ты такое? 9. Ну вот это прям расшитый такой камзол. Ну давай оставим, ладно. А здесь продадим, это продать. Фиолетовый не хочу продавать. 11. Там особо ничего не видно, что меняется, но он просто лучше защиту дает. Хорошо. Давай тогда здесь цилиндр поставь. 9. Ну, это вообще какой-то революционер. Не, я не хочу говным вор вообще носить. Ладно, тогда... Мы просто продадим ему, здесь без разговоров, просто продадим. Так, мы традиционная школьная мантия, вот этот шарф продаем, перчатки продаем, надо дожимать прям. Школьная мантия триады, это я хочу оставить, мне нравится она по виду, кепку не нравится. Шапка-ушанка не нравится. Фиолетовый мы оставляем. Школьная форма. Староста с жилетом. Ну, староста. Традиционная. Стоимость продажи 0. Старосты. Ладно, давай оставим пока. Так, что тут есть? Фраг стеснения. Стесняющийся фраг. Ладно. Снаряжение. Вот он. Голд. Легендарный. О. Ну вот это модненько. А вот это уже модненько. И все остальное хуже. Угу. Вот это модненько. Я прям уже не ученик такой вот, знаешь, это джентльмен. I'm a gentleman. What can I do for you today? Do you have any questions for me? Revelio. Магазин зелья Джерпи... Ну, он только что рассказал. Так, я вижу ящик. Мы обошли. И нам уже пора заканчивать. Час прошел уже. Давай ящичек возьмем, посмотрим, где он там. Где он? Теперь хрен пойми, где он. Я не знаю, где он. Может, это вот этот был? Наверное, этот был. А, да-да-да, это было, то есть вот как раз-то мы туда смотрели, но он. Так. Это что такое? Отойду. Тут точить топоры. Хорошо, ладно. Так, час прошел.
Поэтому на сегодня все. Всем спасибо за просмотр, всем хорошего настроения и удачной игры. Продолжим в следующий раз. Пока-пока.